Здравствуйте. Здорово. Группа «Купаемся круглый год». Я, Дима, Артемчик, Игорь. Сейчас Серега еще потянется. Основная группа ребят на базе. Сегодня у нас 4 февраля. Жестяковая, просто жестяковая погода. Вчера весь вечер лил дождь, сейчас сильный ветер. Влажность просто зашкаливает, пролетает периодически небольшой снежок. Все растаяло. Но, как раньше я уже и говорил, вот такая погода — это самая жесть. Плавание — это самая суровость. И именно поэтому мы здесь, и поэтому сегодня мы будем чувствовать ее здесь и сейчас. Так, привет. А что говорить надо дальше? А говорить еще не нужно, дружище. Мы пришли сюда не говорить, а плавать. Делать. Поэтому я тебе предлагаю сейчас быстренько запрыгнуть в водичку и почувствовать ее в этот суровый ветреный день. Куда ты погнал? Давай. Где-то на льду еще постою. Да, кусочки льда остались от прошлонедельной проруби. В принципе, это все, что осталось от нее, потому что даже вчера вечером был сильный дождь, температура порядка +1-0, поэтому все, лед сошел. Ну, как всегда, бодрящая, обжигающая водичка. Всем ЗОЖ. Сейчас кости подмерзнут. Отлично. Сережа, что ты там делаешь? Я плыву. Это как раз Юра с воды. Просто теряется. Сержик после длительного перерыва решил не быстро, вернее, недолго. Это суровость. Это суровое приключение группы «Купаемся круглый год». Просто непередаваемо.